Всем доброго времени суток, это реальная качалка, и сегодня я хочу вам показать препарат, о котором я раньше вам говорил. Это был бронхомунал, вот такой вот, то, что я говорил для спортсменов в плане профилактики, и наверин. На сегодня я зашел в аптеку, мне предложили аналог, препарат, аналог бронхомунала, это бронховаксом называется. Вот я вам сейчас показываю сблизи. То есть по цене он получается даже чуть-чуть дешевле, чем взрослый бронхомунал 7-миллиграммовый. Но вещество то же самое, просто другая фирма-производитель. То есть если кто-то что-то пробовал его, именно отпишите, как что, нам будет очень интересно. Насчет бронхомунала вы помните, да, я говорил, то есть в случае чего я его применял сразу с наверином. Получалось, бронхомунал пьешь утром натощак, одна таблетка только проснулись, сразу выпили. А наверин, если в качестве профилактики, то 2-3 таблетки, а если уже заболел, то получается, ну там много получается, по 2 таблетки 4 раза в день, где-то так. Учитывая то, что как бы у нас, у спортсменов, иммунитет то хороший, то сразу резко падает, тем более если вы на курсе препаратов стероидных или что-то типа такого, то иммунитет вообще убивается капитально. То есть вы поняли, да? Суть этого ролика была о том, что бронхомунал есть аналог бронхомунала, это бронховаксом, именно для взрослых. Он стоит дешевле, таблетки цвета такого же, капсулы, как и этот, один в один, поэтому сути доставать их я не вижу. В общем, имейте в виду. Вот вам показываю. Просто раньше я его не замечал в наших аптеках, теперь мне подсказали. Я сразу вам его представляю. Все, ребят, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал. Это была реальная качалка. Всем хороших тренировок и пускай будут у вас достижения. Все, не болейте.